сняли или половину? Все, но до съемок фильма здесь висела вывеска «Одесский морг, трупы и справки выдаются с 15 до 19». Вот. Ну, я говорю, мы ни на что не намекаем. Когда уехала, таблички тоже, собственно говоря, у нас нету. А, рядом, стенка к стенке, стоит у нас реанимация и кардиоклиника. Но ну, даже чтобы далеко не возить. То есть, ну, на самом деле, здесь морг, по правую сторону там тоже морг. То есть, это тут... Вот, действует, не действует, не знаю, сегодня еще большой вопрос. Он слева труба красивая торчит. Это крематорий. Это труба крематория. Вот. Ну, ужас не ужас, извините, имеет место быть Скажем так А вообще это медицинский такой вот участок, сам переулочек Сейчас по правую сторону закончится вот это здание Такое старенькое И будет красивое серое здание Красиво отреставрированное Это первое скорой помощи в Российской империи. Само здание появилось в 1902 году, 1902 году. На самом деле сама скорая помощь открылась тут немножко раньше, вот оно справа. За деньги меценатов Толстых. Елена Толстая, путешествуя по Европе, значит, путешествовала с детьми, дела как нотариусу. такие отношения с мужчинами, это еще постараться надо, да? да вот такие вот такой хороший контакт со своими бывшими мужьями сама же она занималась как правило кражей ювелирных изделий красивых каких-нибудь драгоценных камней говорили о том что вот открывается дверь в ювелирный салон входит красивая барышня рэтая меха по побогата -по одетая и просит камень на новое ювелирное себе украшение ей предлагают несколько камней от самых, от самых дешевых небольших до самых дорогих но в какой-то момент рассматривая дорогие камни один из камушков падает на пол Естественно, вся растрепанная, там, переживает, начинает искать этот камень по земле, по полу вместе с хозяином ювелирного салона. Понятное дело, ничего не доходит. Барышня потом вся разсаданная, растрепанных чувствах, потому что именно этот камень она хотела купить. Уходит из ювелирного салона. Вот вместе с ней ее же ногами уходит и камень. Дело в том, что у нее в каблуке не было набойки в каблуке была смола. Так вот мы едем по этой границе. С левой стороны вот было то самое Порто-Франко, по правую сторону был уже оставшийся кусочек города. И на самом деле для того, чтобы не проносили контрабанду, на вот месте этой улицы был глубокий-глубокий ров. Через ров было для того, чтобы пронести незначительное количество контрабанды, раз какая-нибудь девушка. Девушку надевали в платье, да, ну вот корсет помним, затягивается, в принципе, у этого платья был не только твердый корсет Но у контрабандистов, у девушек У платьев были еще и твердые каркасы На каркас изнутри подвешивается Не знаю, там на крючках специально Подвешивается килограмм конфет, если хотите Не знаю, там часы на цепочке Украшение какое-нибудь красивое У девушки под юбкой целый магазин и Таким вот образом говорили тому что эти О том, что снимали Как снимали с этих барышней потом по итогу И вот говорили о том, что в один прекрасный день Один человек решил с помощью своей Напарницы принести через табло и все бы ничего, он эти часы завел. То есть вот так вот в самое нужное время часы на таможне стали бить под юбкой. Ну, девочку потом в тюрьму посадили. Но знаете, это вспоминается детская байка, говорит, Сара, почему вы называете вашего мужа Адик, он же Сеня. Говорит, так он же Адик. Ну, это вот примерно так же, да, какой-то Адик завел эти часы. Вот, собственно говоря, я надеюсь, у не против, я буду стоять. Привет! Потому что Тамишка составлял нашу тюрьму, наши говорили, этот вторичный проект, поэтому мы тебе заплатим в два раза меньше. Но наши недолго думая, в два раза меньше тюрьму получили. То есть Тамишка распроектировал тюрьму в два раза меньше им. На самом деле они одесситы не знали. Это не вторичный проект, а третичный. Точно такая же тюрьма есть еще в одном городе. Город называется Чикаго. Вот так вот. То есть действительно, ну, тюрьма такая знаменитая, тюрьма. Ну, тут и люди сидели, известные, скажем так, об этом поговорим. Если посмотрите на воротах и на железях, вот тут вот на... Я звідси не я звідси не поїду, то не, не залишу. Я звідси це не я звідси не поїду, то не, не залишу. О, відщо расті, що някакво циганка, що світла любви. Чемсипа любила, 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 чемсипа

нежность. Если вы нежно опускаете сиденье кресел, то будет тихо. Если не нежно, то Занавес бархат вишневого цвета, расписанный золотой-серебряной канителью. Это занавес, сделанный по проекту художника Александра Головина. И вот в правом нижнем углу как раз подсвечены его... можно и определить. відрядження сьогодні крайній день в Одесі. Сподіваюсь, ще сюди повернутися. В важливо, що в цій ситуації все про те, що люди, які живуть на і які мають десь працювати. І все одно це питання треба буде рано чи пізно регулювати на законодавчому рівні, для того, щоб була система координат, коли люди

Гарна хата. в Самому центрі. Точніше, в туристичному центрі. Біля дюка. про Знов на молдаванці. контрольно-пропускной пункт. Убежище было по одесским меркам не очень большое, на 1200 человек. Контрольно-пропускной пункт КПП. Это манекен, причем женский, у него даже глаза накрашены. Царица Тамара. Э, хотя убежище для граждан, тем уже тем безопаснее. Поэтому тут нет больших залов, столов. Вот здесь за поворотом. Прикрывайте фонарик. Прикройте фонарик за поворотом. Прикрывайте это надо смотреть в темноте. За поворотом фонарик прикрывайте. Все, проходите. Фонарик прикройте. Ладошкой. А это вы намазали чем-то, да? Это вот называется оно... брызги стронцы мутировали не только животные, но и люди. Вот эти, например, позеленели, приобрели вот Маленькие, но в отличие от белых, очень прочные. Эти все сталакиты представляют собой трубочки, полые в середине, капелька сверху. с этого времени, за 5 миллионов лет, под давлением ушележащей породы, сформировался этот камень, который назвали понтический известняк. Из известняков он самый молодой, самый непрочный. Но опять же, другого стройматериала не было. Для сравнения итальянский Камер. вытащить даже не так-то просто. Самый ну, ближайший вход да. отсюда выход это метров 500-600 в ту сторону. А самый ближайший, то есть наш первый, это второй, еще есть третий и четвертый. То есть вот они между собой там у нас соединяются. Да, соединение с дикими катакомбами. Есть... по высоте он такой же. То есть вода очень сильно приближает дно, и кажется, что оно ближе, чем есть. Глубже, чем кажется. Внизу толщина кирпичика намного меньше, чем сверху. Я сейчас посвечу сюда, прямо вверх. Вода прозрачная. Запах покрытый. Ну, тут есть дерево, поэтому запах от дерева Проходите сюда. Здесь партизанский печатный станок. Вот это вот буковки, это типографский шрифт. Станок очень легко переносить. У них ушанок не было. И вот э, минус 30 на тонкую пилотку, полтора кило железа. <плес> Особенность вот этих штык-ножей. Штык-ножи стояли вот так, и режущая кромка... Ага. Вот мы сейчас пройдем там вот не делим. Нет, там несколько метров всего. А реконструкторами тут, скажем, разрешение на реконструкцию на поверхности получить проблематично, поэтому они одеваются в форму и тут устраивают просто... Сейчас я расскажу, вы решите. Смотрите, в царской России активно воровали женщин. Их вывозили в разные страны, но преимущественно в Константинополь. И присаживаемся за стол. То есть, чтобы ощутить э, ту самую бандитскую малину, то есть, э, саму именно ту атмосферу, сейчас нужно обеспечить. Присаживайтесь за стол. Сейчас, говорится, выпьем чайку, посидим, говорится, да. 25, что я тут был когда-то в детстве, но уже по приезду навел справки и мне сказали, что я здесь не был никогда видимо я был в прошлой жизни здесь, потому что я помню кое-что. и зовут меня по-другому